Хей, привет! Это видео-челлендж, где я должна нарисовать свою иллюстрацию в 10 разных стилях. Сначала я придумаю персонажа и нарисую его в своем собственном стиле, а затем постараюсь изобразить его в других популярных стилистиках. Беру себя на художественный понт. Йоу! Для начала я создаю своего оригинального персонажа, которого мне будет приятно мучить другими стилями. Кстати, у меня буквально где-то полгода назад наконец-то устаканился свой собственный стиль в иллюстрациях, так что теперь рисовать стало особенно в радость. Мой персонаж – это веселая девушка с короткими волосами. Хочется чего-то яркого и неординарного, поэтому сразу для себя решила, что цвет волос у этой мадамы будет не простой, а что-то между розовым и фиолетовым. Плюс нужно вписать дополнительные контрастные пряди. Короче, нужно ярко и необычно, но при этом, чтобы в рисунке присутствовала легкость и нежность. Добавляю обязательно веснушки, которые пихаю везде, где только можно, и сине-фиолетовые глаза. Итак, иллюстрация в своем стиле готова. Первая стилистика, которую я опробую, это стиль мультсериала Gravity Falls. У Gravity Falls простая стилистика, но очень узнаваемая. Достаточно сделать пару линий, чтобы человек смог сразу понять и угадать, откуда этот персонаж. Но главное правильно форму угадать. Близко посаженные глаза, зрачки, черные точки и эти большие крупные подбородки с плавными линиями. За референс я решила взять главных персонажей Диппера и Мейбл, поэтому анатомия моего персонажа будет схожа, с ними. Пам-пам, готово. Далее на очереди стиль Дисней. Сейчас уже сложно сказать, что такое стиль Дисней, потому что раньше мультфильмы были в 2D рисовке, а теперь уже у них 3D графика. Но я захотела больше олдскула и ориентируюсь на старые мультфильмы, такие как «Русалочка», «Золушка», «Красавица и чудовище». Я много раз пыталась рисовать что-то подобное, но стиль диснеевских принцесс мне почему-то дается весьма сложно. Но сейчас вроде вышла более-менее похожая и получилась очередная принцесса, но такая слегка неформальная. Итог, уже 3 иллюстрации готово. Следующий стиль – стиль студии Ghibli. Я обожаю японскую мультипликацию, особенно творчество Хаяо Миядзаки. Если вдруг покажется, что у персонажа глаза слишком далеко посажены, то это действительно так. На удивление, в анимации это смотрится, органично, а когда разбираешь стоп-кадры и изучаешь стиль, приходит осознание, что глаза у всех находятся весьма далековато друг от друга, хотя я старалась максимально точно передать рисовку этой студии. Также на некоторых рисунках я в конце применяю фильтр зерно, чтобы иллюстрация выглядела как вырезанный кадр из фильма. Внимание! Финал! 5-я иллюстрация будет выполнена в стиле мультсериала «Время приключений». Это самый простой и самый быстрый рисунок. Глаза точечки, простые круглые формы и однотонный покрас. Повторить данный стиль очень просто, так как это прям настоящий минимализм по сравнению с другими рисовками с челленджа. Готово. Все быстро, готово. Следующий рисунок я постараюсь нарисовать в стиле художницы Анны Кэтиш. Надеюсь, я правильно прочитала ее никнейм. Решила попытаться изобразить чужие стили не только мультфильмов и знаменитых студий, но и ради интереса поэкспериментировать со стилями современных цифровых художников. Стиль Анны дерзок и узнаваем. Я обязательно рисую своему персонажу пухлые губы, как это любит делать оригинальный автор. И для большей схожести образов в самом конце спидпейнта добавлю множество разных украшений на волосы и в уши. Иллюстрация готова. Она одна из моих любимых в этом наборе.
О боже, я должна попытаться нарисовать рисунок в стиле художника Росса. Он потрясающий иллюстратор, имеет огромную аудиторию как на ютубе, так и в инстаграме. Я долго думала над тем, смогу ли я замахнуться и повторить его стиль. Ведь я очень долгое время не рисовала в околореализме. Причем свечение картинки, как в оригинале, неопытному человеку передать сложновато, но я стараюсь. Использую максимум своих возможностей, юзаю разные кисти и колдую над этой работой. Этот спидпейнт максимально ускорен, так как я рисовала данный портрет примерно плюс-минус 5 часов. Получилось, естественно, не один в один по стилю, но результатом я довольна. Как говорится, могло быть и хуже. Внимание! Итог! Впереди еще 3 иллюстрации. Стиль мультсериала «Рик и Морти». Нужно согласиться, что персонажи по рисовке своеобразные. Я даже сказала бы, что они чуть-чуть страшненькие сами по себе. Особенно эти непропорционально вытянутые лица, но благодаря прекрасным историям и юмору в сериале, со временем к такой стилистике привыкаешь, и уже кажется, что тут есть свой легкий шарм. Причем, если приглядеться, то видно, что зрачки у них не идеально ровные точки, а такие неровные загогулинки. Даже не знаю, как это объяснить, но это интересно. Этот рисунок готов. А вот следующий рисунок будет в стиле «По ту сторону изгороди». Я посмотрела этот мультсериал не так давно, и он произвел на меня, какое мощное впечатление, поэтому я решила внести его в список этого челленджа. Стиль мультсериала довольно простой, носы прикольные в виде кружочков, квадратиков, треугольничков, и по цветовой палитре я использую темные приглушенные оттенки, чтобы передать настроение сериала, этакий легкий мрак. Последняя работа челленджа будет в стиле вселенной Стивена. Сначала я хотела придумать и нарисовать своего персонажа в виде какого-нибудь самоцвета. С этими розовыми волосами так и хотелось забабахать розовую кожу и какой-нибудь камень где-нибудь в районе лба. Но все-таки я решила не отходить от изначального человеческого образа. По форме я отталкиваюсь от рисовки главных героев, собственно, Стивена и его мамы. Рисую пухлые щечки и нос картошкой. Из-за этого мой персонаж слегка похож на еще одного розового кварца из этой вселенной. Ну что, финал. 10 иллюстраций в разных стилях полностью готовы. Это был крутой опыт для меня, как для художника. Хотя я делаю это не в первый раз. Я уже участвовала в этом челлендже 2 раза. Мне нравится пытаться повторять стили других авторов и черпать какие-то интересные приемы уже для своего творчества. На этом все. С вами была Кристина. Спасибо большое за просмотр.